Однажды дедушка повел мальчика в зоопарк. «Видишь этих мартышек?» «Ага». «Видишь вон ту, которая суетится и выискивает блох у других мартышек?» «Да, вижу». «Эта мартышка копающаяся. Она считает остальных завшивленными и пытается их всех очистить». «А другие что?» «Ничего, просто иногда чешутся или не чешутся». «Хорошо, а кто тогда чистит копающиеся?» «Никто. Поэтому она самая вшивая». Не копайтесь в чужих проблемах, лучше разберитесь со своими. Многие любят учить других и лезть в чужую жизнь, а собственную наладить не могут.